Это огромная перезагрузка, это масса эмоций, это новые знакомства, друзья. Я не очікував нічого, але я отримав таку велику кучу і емоцій, і вражень. Восторг полный. Едьте, не сомневайтесь. Это был мой первый яхтинг. І тепер точно не последний яхтинг. Ця подорож перевершила всі мої очікування. Это отдых, который заряжает, который добавляет каких-то мыслей в голову, вот, и который вдохновляет на новые свершения. И, ну, я не знаю, я счастлива. Наверное, это вот то слово, которое сегодня меня характеризует. И я готова меняться в чем-то, ну, что я увидела в себе, я тоже проанализировала. Меня очень вдохновило и замотивировало на новые достижения. Круто. Это просто потрясающе. Я не знаю, где еще можно было бы получить такие эмоции. Яхтинг – это как маленькая отдельная жизнь.